На одной очень высокой колокольне, которая стояла на живописном берегу реки Амур, жила-была дружная семья колоколов. Папа солидный сорокапудовый колокол, звали его Бум-Бум. Маму звали Бам-Бам, старшего сына Бом-Бом, старшую дочь Бим-Бим, а ее младшего брата Бим-Бим. Но были и совсем малыши, Динь и Делинь. Папа колокол трудился больше всех. Начинал он всегда первым, и еще долго его могучий бас разносился над амурскими просторами. Бум-бум! Затем ему как бы робко начинала вторить мама колокол. Бам-бам! Подхватывали звон старшие братья и сестры, и сразу же начинали веселый перезвон малыши, которые просто заливались звонким и веселым смехом. Динь-делинь, динь-делинь. Так было здорово и радостно, и вся семья была счастлива. Бим-Бим был очень мечтательным ребенком. Целыми днями он наблюдал с высокой колокольни, как по Амуру шли пассажирские пароходы и буксиры, которые тянули за собой огромные баржи. На носу пароходов висели сверкающие, начищенные медью колокола. «Что это за колокола?» – спрашивал Бим у отца. «Это корабельные рынды, сынок, почти что наши родственники». «Как бы я хотел быть рындой!» – вздыхал грустно Бим. «Тогда бы я плавал по разным странам и много чего повидал!» «Быть церковным колоколом очень почетно», – говорила мама колокол. «Мы зовем людей на молитву, а значит, мы служим Богу. Выше этого служения ничего нет». «Мне уже наскучило это служение!» – бурчал Бим. «Каждый раз одно и то же. А там на кораблях люди танцуют и веселятся. Там жизнь интереснее, чем здесь на колокольне». «Как это одно и то же?» – возмутился отец. «Звон у нас все время разный, для каждого случая особый. Звон – это наша молитва Богу». Но Бим-Бим слушал отца вполуха, продолжая мечтать о том, как станет рындой. Как-то раз, проплывая мимо колокольни, корабельная рында прокричала: «Послушай, Бим, новости! В стране произошла революция, наступила свобода, храмы закрываются, а религия отменяется!» Бим-Бим очень обрадовался этой новости и даже прокричал: «Ура! Теперь я смогу стать рындой? Конечно, ты можешь стать кем захочешь!» «Сын мой, — сказал колокол отец, — мне больно слышать от тебя такие слова». Вскоре на церковь повесили замок, и колокола перестали звонить. «Вот тебе, сынок, и свобода!» – бурчал отец. «Виси себе на свободе, никому не нужный». Бим-Биму такая свобода тоже не нравилась, но он затаенной надеждой ждал, что вскоре за ним придут и отнесут на корабль. Прошло несколько лет, и вдруг колокола услышали скрип ступенек на колокольне. Они очень обрадовались, думая, что идут звонить. На колокольню поднялись сразу несколько человек и начали отмерять колокола. Один сказал: «Эти самые большие будем сбрасывать прямо с колокольни». «Но они же разобьются». «Пусть себе бьются, все равно их отправят на переплавку». Тут колокола поняли, какая ужасная участь их ждет, и заплакали. Люди соорудили деревянный настил и спустили на него папу колокола. Папа колокол молча упирался, но его продолжали продвигать к краю колокольни. Когда он понял, что ему не удержаться, то успел крикнуть: «Прощайте, мои родные! Сейчас вы в последний раз услышите мой звон». Бум! Раздалось внизу от удара огромного колокола о землю. И земля, и колокольня содрогнулись от этого могучего удара. «Прощайте, дети», — сказала, заливая слезами колокол мать. «Вы знаете, как я вас любила». Через несколько мгновений внизу раздалось глухое «Бам!» И все смолкло. Дети беззвучно оплакивали своих родителей, готовясь разделить их участь. На колокольне был матрос. Он подошел к Биму и слегка дернул его за веревочку. Раздалось печальное и звучное «Бим!». Звук этого колокола очень похож на рынду. Пожалуй, возьму его на корабль. Он снял колокол и понес его вниз. Сбылась мечта Бим-Бима, но нисколько этому не обрадовался. Когда матрос спустился, Бим-Бим увидел на земле умирающего отца.
Огромная трещина прошла сквозь все его тело. «Куда тебя, сынок, несут?» Каким-то неузнаваемым, осипшим голосом спросил отец. «Меня несут на корабль, папа». «Значит, так суждено Богом. Будешь служить на корабле, служи честно». С тех пор Бим-Бим плавал на корабле по Амуру. Прошли годы, закончилась тяжелая война, матрос уже был капитаном большого пассажирского лайнера, но не покинул свой колокол. Теперь, проплывая мимо родной колокольни, Бим-Бим с грустью видел, что храм постепенно разрушается. Как-то раз, подойдя к колоколу, капитан сказал: «Ну что, старина, теплоход наш списывают в металлолом, а меня списывают на берег. Но ты не волнуйся, я возьму тебя с собой». Бим-Биму было грустно от того, что он больше никогда не увидит родной колокольни. В последнем рейсе он с особым трепетом ожидал встречи с храмом. Но то, что он увидел, взволновало его сердце еще сильнее. Он увидел, что храм начали ремонтировать. Ой, если бы мне только раз дали позвонить в божественной службе. По прибытию в порт капитан взял колокол, погрузил его в багажник своего автомобиля и поехал к родной колокольне Бима. Когда Бим-Бима несли по свежевыструганным ступенькам храма, он плакал, но уже от счастья. А когда его укрепляли на звоннице, то заметил, что тут уже висят колокола. Бим-Бим пригляделся и ахнул, едва не лишившись чувств. Перед ним были его братья и сестры. Они радостно приветствовали Бима. «Ну что, бродяга-романтик, наскитался на воле?» «Братья и сестры, да как же вы? Я уже не надеялся вас увидеть». «Меня забрали к себе пожарники», — сказал старший брат Бом-Бом. «Так это значит, твой голос я слышал во время пожара». «А меня, братик, ты не мог слышать», — сказала старшая сестра Бим-Бим. «Я проводила время в тишине музейных залов». «И меня ты не мог слышать», — сказал братишка Динь. «Меня спрятала на чердаке одна верующая старушка». «А вот меня, братик, ты мог слышать», — сказала малышка Делинь. «Я все эти годы возвещала своим звоном начало урока перемен». К сожалению, не было колокола отца и колокола матери. Но вместо отца звон начинал его старший сын. И теперь над амурскими просторами разносилось бам-бам. И вот уже его сестра вторит ему бам-бам. Вскоре в общий семейный хор радостно ворвался голос Бима. Думаю, не нужно говорить, как самозабвенно звонили после долгой разлуки колокола. Ведь теперь они вновь ощущали себя дружной колокольной семьей.